Салям алейкум. Добрый вечер. В эфире вновь наша программа. Ну, в Москве это называют ток-шоу. Я бы у нас сказал лав-шоу, да, без лафетемес. Поэтому такой разговорный жанр, где мы обсуждаем разные проблемы, обсуждаем на двух языках, на двух государственных языках Республики Крым, на нашем, крымско-татарском и на языке, на котором говорит большинство населения Российской Федерации, на русском языке. Темы разные, они могут зрителям какая-то больше волновать, какая-то волновать меньше, но нам кажется, что они должны быть вам интересны. Во всяком случае, мы ждем от вас подсказок, какие бы темы вас заинтересовали в будущем. Ну а сегодня, Сусанна Ханом, расскажем, о чем будем говорить в этот час. Elbette, böyle bir düşündük böyle bir kararga geldik. Yani afsuski ama bu mevzu bizler için gene de aktual oldu. Yani bu icret meselesi. Яңа icret. Gene de vatandaşlarımız Kırım'ı terk ettiler. Да, к сожалению, так происходит, и мы, хотим или не хотим, нравится или не нравится эта тема, мы должны об этом поговорить. Поговорить с теми, кто присутствует здесь, в нашей студии, и поговорить с вами, уважаемые наши телезрители. Для начала мы представим гостей, а потом объявим телефон, по которому вы тоже можете звонить и участвовать в программе. Буйрнус, Санханым. Sağ olunuz. Elvina Seyitova, Tarihler İlimleri Namzeti, Kırım Mühendislik Pedagogika Üniversiteti'nin uyken hocası, Şevket Hamzin Devlet Milletler Komiteti'nin yetekçi mütehassısı ve Ruslan Yakubov, Ahmedjit Rayon Memuriyet Yolbaşçısının muavini. Мурат Языджиев, салям алейкум, Мурат Бей. Мурат Языджиев представляет отдел культуры и межнациональных отношений Белогорского райисполкома, также сейчас райисполком называется? Районная администрация. Мы рады вас видеть здесь, еще и потому, что Белогорский район, или как в среде крымских татар принято говорить, Карасу-Базар района, это самый большой по процентному соотношению крымских татар среди всего населения. Ведь правда? Да, да, и я с особой радостью представляю Гульнару Ханум Белялову. Гульнара Ханум, я даже не знаю, Гульнара Ханум, назвать вас гость, у меня язык не поворачивается. Хотя я знаю, что Гульнара Ханум достаточно долго живет в Европе, в Бельгии, но она крымская татарка, и для нее Крым, как и для любого крымского татарина, где бы он ни жил, является родиной. Исторической родиной, родной землей, ну, называйте как хотите. Салям алейкум, Гульнара Ханум. Салям. А у вас гражданство тоже бельгийское? Тоже. Ну вот видите. Но тем не менее, крымский татарин, неважно. Это, кстати, очень подходит к теме нашей передачи. Неважно, какой у него паспорт. Синий, красный, зеленый. У вас какого цвета паспорт? Как российский. Как российский, красный, да? Ну, хоть чем-то похож. Красный паспорт, да? Все равно крымский татарин остается крымский татарин. Ну, точно так же, как представители других национальностей. Потому что русский, он и в Африке русский, как русские любят говорить. Точно так же и крымский татарин, где бы он ни жил, он тоже крымский татарин. Есть у нас еще одно свободное место. Мы ждем известного общественного деятеля среди крымских татар, руководителя объединения Крым-Берлиги Сейту Мирагана Тулаевым. Но мы его пригласили в студию не как общественного деятеля, хотя потому как он не пришел, видимо, очень много общественной работы у него. Вот. Мы его пригласили как бывшего руководителя, теперь особо известного, Генического района Херсонской области, потому что там и тогда было достаточное количество крымских татар, когда он руководил районом. А сейчас вообще как-то наблюдается некое скопление крымских татар. Вот хотели бы поговорить с ним на эту тему. Ну, подождем, когда он придет, он подключится к нашему разговору. А пока телефон, по которому могут звонить, да хоть прямо сейчас, наши телезрители. Buyurun. Студиямызда телефонлар çalışayız. Vatandaşlarımız көрелер, seyirciler көрелер ekranlarında yani 79-78 917 32-06. Ну что ж, для начала давайте мы посмотрим некий сюжет, опрос на улицах Симферополя, который подготовили наши корреспонденты, а потом вернемся в студию. Нет, я сам с Украины. Что я буду ехать? Я 73 года здесь живу. У меня здесь квартира, дети, внуки, правнуки. Куда мне ехать?
Я там, хотя меня мама живет 92 года, я ее навещаю. Ну, что менять шило на мыло? Законы одинаковые, что там, что здесь. Нам лучше ни там, ни здесь. А скажите, пожалуйста, кто-нибудь из ваших близких уехал на Украину из Крыма, вообще из ваших знакомых? Мои родные нет. Все в Крыму остались. Мои нет. Нет, мои нет. Но у нас тоже, как бы сказать, старшая дочь в Беларуси, в Минске. А эти здесь у меня все. Родственники тоже по всем государствам, короче говоря. А так мои дальше и дочь, и сын, и племянники живем здесь, в Крыму. Мы крымчане. Вот, хотя с российским уклоном, но жили, живем и будем жить здесь. Пожалуйста, кто-нибудь из ваших близких уехал с Крыма на Украину, знакомых? Нет, нет. Все остались здесь. Скажите, а есть знакомые у вас, которые уехали на Украину и остались там? У меня есть несколько знакомых, которые собираются это делать и вполне методично этим занимаются. Есть. Нет, нет знакомых. То есть все в Крыму остались, да? Ну, мои знакомые, да. Ну, так, знакомые, но такие далекие знакомые. Ну вот, вы услышали ответы наших сограждан, жителей города Симферополя на вопрос, уехал ли кто-нибудь из их родственников из Крыма, из Российской Федерации на Украину. К нам подошел, как я обещал, Сейтумир Ниметулаев, салям алейкум, Сейтумир. И сразу я задам вам вопрос. Давай. Вот мы говорили о людях, которые из Крыма уезжают на Украину. А вы как раз тот человек, который 2-3 года назад, да, по-моему, Да. из Украины переехали в Крым, когда он стал российским. Вы зачем это сделали? Но я переехал в Крым, потому что это моя родина, родина моих предков, отца, матери. И мои 3 детей, 6 внуков, все живут в Симферополе. Я, выйдя на пенсию, считал, что должен быть на родине со своим народом. Вот сегодня все делаем для того, чтобы наш народ по возможности, которые живут в Узбекистане, Казахстане, на Кавказе, в России, в Америке, в Румынии, все по возможности мы будем делать для того, чтобы вернулись на свою родину историческую. И все будем оказывать помощь, приобретать паспорта, чтобы получили гражданство, чтобы им тут было уютно с нами. Над этим работает наша общественная организация. Спасибо большое. Вот один подход, только сейчас не обижайтесь на меня, Сейтумир, просто раньше это слово было ругательным. Раньше, когда называли людей сионистами, ну, в Советском Союзе, считалось, что это ругается. На самом деле сионизм – это призыв к тому, чтобы все евреи приехали на территорию государства Израиль и жили в одном государстве. Их называют репатриантами. Вот теперь есть 2 подхода. Один, пусть все крымские татары, вот Сейтумир сказал, как можно больше приезжают и живут в Крыму. Но бывает и другой подход. Да? Ну, живут они, ну вот русские, допустим, живут они в Прибалтике, они не собираются в Россию. Но русские люди в России говорят, или Донецк и Луганск, ведь речь не стоит о том, чтобы забрать Донецк и Луганск в состав России. Россия говорит, пусть они живут в Украине, но надо защищать там их права на язык, на культуру, на политические свободы. Что нам делать? Нам в Крыму, в республике Крым, в нашей республике, звать сюда Келлина, как сказал Сейтумир Ага, я уважаю эту точку зрения, да? Приезжайте сюда, живите у нас в Крыму, это родина, ну, если не ваша, вы родились, допустим, где-то за рубежом, как вот люди там нашего возраста, мы все родились там, в основном в Узбекистане, да, вот. Или же говорят, да, вы живите где хотите, но мы, Республика Крым, будем вам помогать, заботиться о вашем языке, о вашей культуре и возможности, если у вас достаточное там компактное количество, и о многих политических и прочих свободах. Кто как думает? Как думают по этому поводу наши телезрители? Вот я повторю телефон, +7 978 917 3206, Пуирнус. Звоните, мы будем ждать ваших вопросов, вашу точку зрения. Кто хочет высказаться? Давайте. Да, пожалуйста.
Пожалуйста, Эльвин Хадум. Да. Право человека на свободу перемещения – это одно из основных свобод человека. И, естественно, мы не имеем права, да и никто не может заставить человека переехать куда-то или насильственным образом его переместить. В равной степени, как мы не можем наших соотечественников силой удержать здесь. Но, тем не менее, мы обязаны показать людям, которые живут вне Крыма, что мы хотим их видеть здесь, мы хотим, чтобы они жили на своей исторической родине, со своим народом в Крыму. Поэтому это наша такая ключевая обязанность как соотечественников. И, конечно, мы ни в коем случае не должны пропагандировать или героизировать идею выезда из Крыма, потому что якобы где-то там за границей, за бугром нас любят больше, нас ценят больше, либо нам могут дать больше. Нужно жить у себя в Крыму и именно культивировать любовь к своей родине и созидательный труд на своей родине. Эльвин Хадум, вы кандидат исторических наук, и я потом еще вернусь к этому вашему званию, потому что у меня есть еще вопрос к вам. Ну, давайте еще у других участников беседы поспрашивать. Кто как думает? Эльвина айтты, то есть это не надо культивировать. Да, вот я хотела все-таки услышать, Гүлнара ханым, сіз Крым татарсыңыз, Бельгияда жашайсыңыз. Өзіңіздің асылында есетесіңіз? Да, конечно, это правда. Мы живем уже на Западе более 20 лет. Я согласна абсолютно. Siz bundan ketmişsiniz или из Узбекистандан, Ташкенттен. Эки алим, Рустем бей, эки алим физик өмір арқадашы ве Гүлнар ханым бір курста оқыдылар. Ве сон 90-жы сенелердің башларында не заман совет деврі дағыла, ве мұнда алимлер кімсеге керек дегіл, өмір арқадашлар кетелер ғарыпқа. Да, ну давайте, спасибо за то, что так подробно разговаривали. Чок марахлы, пек марахлыды. Но тем не менее, да, послушаем вас. Это действительно так. Нас много на Западе, вообще в других странах. И вы знаете, на самом-то деле это как бы не самые плохие, не самые последние люди нашего народа. Да. Дело в том, что, понимаете, это люди, которые действительно в свое время уехали на Запад, чтобы реализовать свои способности, когда, вот как рассказал Суана Ханум, тогда это было просто невозможно. Но дело в том, что я считаю, что для того, чтобы вот в Крыму действительно было процветание, и мы могли реализовать свои возможности, мы не сможем это сделать без нашей интеллигенции, которые действительно сейчас, большинство из них живут за границей. Это люди, которых уважают за рубежом не потому, что они крымские татары, а потому что это специалисты высочайшего уровня. Это во всех областях, потому что, вот, допустим, мой супруг, да, он, мне просто порой обидно, потому что это человек, который является автором 10 патентов, у него более 100 публикаций. Это человек, который является одним из основателей гелиоэнергетики. То есть вы же понимаете, что в Крыму, где почти 300 дней в году солнце, это очень и очень перспективное направление. И, конечно же, надо держать таких специалистов, никуда не пускать. Его знания, они пригодились бы здесь. Но каждый раз, когда мы уже 20 лет пытаемся что-то вот для себя найти, ну, нам говорят, ну, вы что, хотите ухудшить свои жизненные условия, или вы, зачем вам это надо? Вот мне от этого вопроса просто правда неприятно. Почему, как это так, не надо? Мы же хотим помочь. Разумеется, не все приедут сюда, это понятно. Но даже если 10% 15% нашего народа, который уже реализовал себя, показал себя специалистами, вернуться сюда. Я думаю, что наш опыт, наши знания, вот многие рвутся на Запад, вот хотят на западной жизни, ведь мы же можем вместе создать западные условия здесь, да, то есть шикарные условия, все, что нужно, у нас для этого есть. И поэтому, конечно же, мы можем об этом много рассказывать, надо просто знать причину, почему это не получается приехать сюда, потому что нужна специальная программа, которая бы поддерживала этих людей. Вот, допустим, Норвегия, простой пример, я сейчас не буду рассказывать про другие страны. Еще 100 лет назад это была страна, где сами норвежцы уезжали оттуда, потому что там вообще ничего не было, просто красивые горы, природа и больше ничего. Затем там нашли нефть и газ, и норвежцы поступили очень правильно. Они не стали набивать себе карманы, а просто пустили эти деньги на развитие Норвегии, и специалисты, и приглашали специалистов из Швеции, обучали своих студентов за границей и создавали им условия, то есть рабочие места, материальную поддержку. И действительно это вот помогло, и сейчас норвежцы, они самые у нас ходят с высоко поднятыми носами. Это страна, которая не просто обеспечивает себя, а люди зарабатывают хорошие деньги, и там уже и наука развивается, и я знаю, что очень многие наши ученые из России работают в Осло,
в университете, в других тоже. И это, конечно же, вот, это правда. Поэтому таких примеров очень много. Пока не будет специальной программы по возвращению наших земляков, это будет, наверное, трудно сделать. Спасибо большое. Шевкет Алиевич, я бы хотел вам задать вопрос. Есть ли такая программа? На сегодняшний день программы таковой не существует по возвращению крымско-татарского народа. Сегодня крымско-татарский народ возвращается самовольно. Ну, я бы не сказал самовольно, я бы сказал самостоятельно. Самостоятельно, да. Потому что воля-то есть, пожалуйста, Келинес, Да, и в том-то и дело, что воля-то есть, и стремление есть. А на сегодняшний день непосредственно я являюсь тем специалистом в Госкомнадзе, который именно вот встречает первых, именно кто прибывает в Республику Крым, и наших соотечественников, и со всеми проблемами, с которыми они в первую очередь сталкиваются и приходят за консультацией, они приходят именно к нам. Я вам скажу одно, крымские татары, где бы они ни находились, и в каком бы материальном положении они ни находились, они все равно, у каждого крымского татарина за пределами Республики Крым, за пределами своей исторической родины, все равно есть мечта вернуться себе на родину. Кто-то не в состоянии вернуться сегодня, потому что не хватает материальной поддержки, финансов. Кто-то неплохо занимается бизнесом и оставляет как бы переезд на более дальнейший. Ну, немножко период. денег да, подкопить и да, но мне приятно, что сегодня тенденция возвращения, оно идет. Идет стремительно. Поверьте, сегодня, независимо от финансового положения, на крымский татарский народ, он стягивается, он возвращается. Это из Украины, это со стран Центральной Азии, это вот с Европы, вот как Гульнара Ханум, наглядный пример, и таких много, которые возвращаются. И которые... Гульнара Ханум пока не вернулась. Поймите, Гульнара Ханум, она делает сегодня шаг, и она именно показывает и как Гульнара Ханум есть, нам обращались и с Америки, с Германии, именно крымские татары, они делают тот шаг, который показывает, демонстрирует, что крымские татары, независимо от того, что на самом деле они оттуда возвращаются с лучшей жизни, с более лучшей жизни, но они возвращаются сила тяги именно исторической родины. Яғни Киевде телевидениеде çalışқан Қырым татар мутехаслары да біздерге телефон ашып сіздер қайтмаға ве мында çalışмаға мен сізге айтмақсы. Çok кубанчлысы бұнда. Это понятно. А мы, Шевкет Бей, то, что Гульнара Ханум хочет вернуться, замечательная идея. Я даже хотел бы сказать, Хошкельдес, не имею права. Это ваша земля такая же, как и всех нас. Но в чем ваша помощь? Она-то ждет помощи. Может, даже не материально. В чем помощь республики? Сегодня Госкомнадз инициировал Совет Министров. Совет Министров инициировали сегодня законопроект об упрощенной процедуре именно выдачи вида на жительство именно гражданам из числа реабилитированных народов. Это идет поправки в статьи 8 и 9 115 ФЗ о правовом положении иностранных граждан в Российской Федерации. Сегодня при наличии справки о реабилитации, которую крымские татары могут получить ее на территории Республики Крым, это будет основной документ, чтобы уже когда этот закон, мы надеемся, иншаллах, когда наша новая команда, которая будет именно из числа крымчан представлять в Государственной Думе, они уже, как говорится у нас, продавят это уже в третьем чтении этот законопроект, и иншаллах мы получим закон, который будет в упрощенном порядке будет предусматривать выдачу вида на жительство, в дальнейшем уже и гражданство. Хорошо, это, кстати, от чего и больше всего ждут все диаспоры именно за пределами нашей исторической. Шевкет Бей, у нас есть телефонный звонок, у нас есть правила, я заранее прошу извинения, мы оказываем телезрителям чуть больше внимания, они далеко, им трудно дозваниваться. Пойрнус, пожалуйста, слушаем вас. Алло? Нет. Алло. Да, говорите, пожалуйста. Алейкум салям. Ильяс, город Бахчисарай. Я просто хотел бы спросить у вас, вот такая тема уже возникла, да? Скажите, пожалуйста, когда мы проживали в Узбекистане, да, я помню, еврейская национальность, когда приходили люди, у них была там община, и, как говорили, сахнут, да, они ходили по домам, по квартирам, и говорили, действительно, да, вам надо на исконную родину вернуться. Они помогали финансово, помогали бабушкам, там, дедушкам всем, да.
А скажите, пожалуйста, у нас возможна такая программа, что вот действительно наша нация, которая проживает в других, будем говорить, городах или населенных пунктах СНГ, да, помощь какая-то может оказываться, чтобы они вернулись, помочь им как-то. Спасибо большое. Как вас зовут? Ильяс. Ильяс. Спасибо большое, Ильяс Бей. Ну, кто готов ответить на этот вопрос? Наверное, Какая-то пауза. Давайте я попробую. Да, тогда, пожалуйста. На сегодняшний день такой программы, к сожалению, на сегодняшний день нету. С учетом... А почему нету? Денег нет? Вот, с учетом экономических санкций, сегодня, сами понимаете, в стране ситуация сегодня нелегкая. Но львиную долю финансирования именно Москвой, именно Республику Крым, львиную долю идет на финансирование реабилитированных народов. Это обустройство компактно проживающих реабилитированных народов и все остальное. Но если сегодня, да, конечно, в будущем, это вот, например, было одно из приятных событий, что вчера вот и встреча была нашего президента и президента Турции, что уже сближение, это будет в дальнейшем, если будет понимание уже с другими странами и ослабление всех санкций. Я думаю, что и финансовая составляющая государства тоже наша, когда будет укрепляться, я думаю, что этот вопрос все равно будет подниматься, потому что мы тоже, на самом деле, мы сегодня думаем о наших именно соотечественниках за пределами Крыма, и этот вопрос будем поднимать. Соответственно, когда будет финансовая, на самом деле, у нас составляющая более укрепленная, более сильно, почему бы нет? Шевкен Алиевич, вопрос не только вам, но и всем, каждый может желающий высказаться, особенно из тех, кто еще не говорил. Вот смотрите, что происходит. Я знаю, Шевкен Бей правильно сказал, что выделена сумма на реабилитированные народы, и, по-моему, эта сумма составляет около или больше 10 миллиардов рублей до 2020, по-моему, года. Да? Это большая сумма, 10 миллиардов рублей. Там что-то уйдет на обустройство поселков, на культуру. Я бы хотел понять, как вы считаете, у нас здесь, в Крыму, живет достаточное количество людей необустроенных? Я не знаю точную цифру в процентах, они же и в Белогорске есть. Да, у нас тоже в Белогорске есть. На что деньги тратить? На то, чтобы обеспечить людей, уже живущих в Крыму, но у которых нет в поселках, у кого воды, у кого газа нет, у кого... Или же потратить их на то, чтобы те наши люди, у которых нет денег в Узбекистане, и больше всего в Узбекистане, вернулись на родину. Как вы считаете? Ну, на сегодняшний день я думаю, что те деньги, которые к нам поступают с федеральных бюджетов на республиканское по укреплению межнациональных интересов в Республике Крым, я думаю, что больше, конечно, степени, если мы будем правильно уделять компактному проживанию в Крым, именно для депортированных народов. В том числе, да, в Крыму. Потому что у нас есть много компактных проживаний крымских татар, где нету до сих пор и проблемы с водой, с водоснабжением, с дорогами, с электроэнергией, с газификацией. У нас, я вот по Белогорскому району скажу, что у нас на сегодняшний день выделено 35 миллионов рублей на приобретение вторичного жилья для депортированных граждан. У нас в районе стоит около 275 людей на квартирном очереди. Они с 93-95 годов до сих пор еще не обустроены. Есть, конечно, те, которые самостоятельно пытаются что-либо сделать, не хватает средств. У нас также были выделены в прошлом году 500 тысяч, и в этом году 2 миллиона на достройку жилья. Я думаю, что целесообразно будет как бы не то, чтобы вернуть людей оттуда из-за предела на территории Республики Крым, а именно обустроить тех людей, которые на сегодняшний день проживают здесь. Спасибо большое. У нас есть телефонный звонок, а потом обязательно передам вам слово. Бойрон, мы слушаем вас. Говорите. Давайте. Бойрон, салям алейкум. Да, салям алейкум. Салям алейкум. Мына сізге бір сауалым бар еді. Айтыңыз. Айтасыңыз, жемат қайтсын, кесін. Я не дайын кесін жемат. Қоларында, аушыларында жоқтыр жематын қайтмаға. Ама evvelde, егердім, біздің Чубаров olsun, Cemilov olsun, действительно, ақшылар оларға баяқы берілді. Bütün dünya ақшы берді, пара берді. Жематын ол вақытта олар bütün жематын жиып, эшелонларға, вагонларға қойып жіберген олса, действительно, ана ол вақытта біздер зүтәжек едік. А шынды, нет, айтасыңыз, конечно, мен алмайын, жематым, кені де жематым, әдетте. Ну, жанам. Да, саунус. Да, саунус, да. Ну, честно говоря, я по карманам у господ Демилева и Чубарова сейчас лазить не буду, да, по тем деньгам, что они собрали, куда они их потратили, да, и куда сейчас тратят. Ну, будет нехорошо, я
точно не знаю, да, хотя догадываюсь, куда уходят эти деньги, потому что поездки по всему миру тоже не бесплатно обходятся. Но вопрос очень серьезный, да? Вопрос очень серьезный. Кто знает, вот действительно, у людей денег там нет. Как вы сказали, Мурат Бей, лучше всего, ну, эти деньги тратить на тех, кто уже в Крыму и в плохом состоянии живет. Определенную позицию, да, чтобы Но наши... что делать с нашими земляками? Пойрон, я обещал вам, да, Ирина? Да, к сожалению, я не государственный служащий, не чиновник, но тем не менее выскажу. Может, к счастью, откуда может, к счастью, да, действительно. Что касается вашего вопроса. Дело в том, что я считаю, что по этому вопросу нужно выдерживать скорее древнегреческий принцип золотой середины. Потому что если мы все свои силы и все свои ресурсы будем направлять только на тех, кто здесь живет, знаете, проблем всегда много, и они всегда будут. Их огромное количество, и никуда от этого не деться. Но тем не менее, за границей есть огромное количество людей, которые очень хотят вернуться, и которые очень нуждаются в нашей помощи и поддержке. И мы здесь должны быть таким магнитом, центром. Мы должны им показать, что мы здесь ждем, и с помощью чиновников, общественности, и просто по-человечески их поддерживать, чтобы они чувствовали наше тепло и то, что, ну, сопричастность нашу. Нужно показать, что нам не все равно. Руслан Бей обращает Да, Пойрон, Руслан Бей. Ну, для того, чтобы для тех крымских татар, а так исторически сложилось, что крымские татары проживают во многих странах мира, и я бы здесь разделил бы на два составляющих, то есть та часть народа, которая была подвергнута насильственной депортации и осела в местах депортации уже в 1944 году, действительно значительная часть народа, которая дождалась и не просто ждала, а боролась за право вернуться и проживать у себя на родине, это конец 80-х и начало 90-х годов, вернулась и не ждала от государства никаких материальных либо экономических благ, а был вот такой очень высокий эмоциональный и патриотический подъем, и люди возвращались, и у кого были деньги, покупали дома, у кого не было денег, занимали земельные участки и камень за камнем поднимали эти дома. Это одна проблема. А та часть народа, которая еще в период Крымского ханства переехала и составляет сейчас значительную группу иммигрантов после распада Румынии, Крымского ханства. После распада Крымского ханства в Турции, конечно, уже прошло значительное время, очень большой временной отрезок. И говорить о том, что эти люди готовы сегодня вернуться в Крым и начинать все здесь с нуля, я бы не стал. И есть общение, есть знакомые, которые готовы помогать тем, кто сегодня в Крыму. Им, самое главное им сохранить свою идентичность там, где они сегодня проживают, это развивать культуру, язык, создавать для этого сообщество, для того, чтобы это возможно было в рамках своего сообщества там это делать. И ярким примером для того, чтобы дать сигнал тем, которые сегодня находятся в ближнем зарубежье и хотят вернуться, будет именно реализация тех программ, которые здесь говорили мои коллеги и Мурат Бей, и Шевкет Бей, как сегодня государство реализует те программы по обустройству большинства мест компактного проживания, которые последние 20 лет, к сожалению, не обустраивались. Да? Руслан Бей, люди вернулись в начале 90-х, и за 20 лет не появились в поселках ни дороги, ни детские сады. Это вопрос важный. Да. Мы поговорим на эту тему. Послушаем сейчас телефонный звонок, да, если можно. Я напомню номер телефона. +7 978 917 3206. Мы слушаем вас. Добрый вечер. Селям алейкум. Селям алейкум. Алейкум селям. Буйрнус. Садах Берберов, город Симферополь. Так. Я хочу на русском языке задать вопрос. Вопрос возвращения крымских татар, крымско-татарского народа на свою родину. Это очень, очень длительный и тяжелый процесс для нашего народа. Я уже 47 лет проживаю в Крыму. И что такое возвращение? На моих глазах происходит возвращение крымских татар на родину. Поэтому были великолепные программы, которые разрабатывали институты в Москве. 89-91 год. Но они остались нереализованными.
Поэтому я считаю, что говорить о том, что возвращение сегодня возможно, и что для этого нужно какие-то программы разрабатывать, этого недостаточно. Нужно, чтобы крымские татары сами разрабатывали эти программы, совместно, конечно, с федеральными структурами, и сами же имели право контролировать. И вот пока этого не будет, ни одна хорошая программа не будет здесь реализована. Потому что те, кто не хотят нашего присутствия в Крыму, они до сих пор живы, до сих пор сильны и до сих пор занимаются этими вопросами. Спасибо. Спасибо вам за вопрос. Вопрос очень сложный и важный. Давайте мы сейчас сделаем вот что. Мы уйдем на рекламу. Это минут, наверное, минута. Где-то секунд 40. А потом начнем, обменяемся мнением по этому вопросу. Ну, реклама была недолго, наверное, вы помните вопрос. Да и мы, в принципе, на эту же тему все время и говорим. О том, что есть желание вернуться, нет возможности. Мы тут в начале передачи поговорили о евреях, да? Да. Я расскажу про опыт начала 20 века. Как вы знаете, самые богатые евреи, это великая нация, жили в Западной Европе и в Америке. Жили настолько хорошо, что на ту территорию пустынную, заболоченную, где сейчас государство Израиль, ехать не собирались. Из Парижа, из Лондона, из Нью-Йорка. А евреи, которые жили на востоке Европы, ну, в основном в Украине, Белоруссии, где особенно их много было, отчасти и в России, в Польше, у них денег не было совсем на возвращение. Желание было огромное, да и потом, что там ловить, когда денег нет? И что тогда придумал, я поэтому и говорю, великий еврейский народ? Люди, которые не собирались возвращаться, платили в общий фонд взносы, деньги на возвращение людей из Восточной Европы. Нам нелегко, многим из нас нелегко здесь живется. Но, может быть, я сейчас выскажу мысль, за которую будете меня критиковать. Мы, конечно, должны ждать помощи от государства. И Сухнут, о котором упомянули, значит, здесь, в этой студии уже звучало, про эту еврейскую организацию, конечно, была организация государственной. Государство Израиль выделяло на эти деньги. И мы будем добиваться и в рамках целевой программы на реабилитацию народов, и в рамках бюджета Республики Крым добиваться, чтобы были какие-то средства на возвращение сюда крымских татар, как и представителей других реабилитированных народов. Но может быть, мы тоже поучаствуем, может быть, у нас появится какой-то фонд с нашими добровольными взносами, чтобы потом каждый из нас говорил, благодаря мне, ну, я не знаю, сколько, онкумуш, бирминкумуш, сколько я дал в этот фонд, да, но благодаря этому какая-то семья вернулась сюда. Вот давайте поговорим на эту тему. Да, Буйрун Светомир, хотя более вы руководитель общественной организации, я как раз вас и имел в виду. Я действительно задумываюсь на эту тему, но в Коране написано, что десятину, 10-я часть каждого мусульманина, это вот должны быть идти деньги на это тоже благотворительность. Сегодня особенно остро нуждаются в переезде сюда, это жители Узбекистана, которые остались. Около 100 тысяч наших соотечественников мы встречаемся. Конечно, много совместных браков, кто с узбеками пожил, кто-то что-то. Те пока, наверное, будут. А остальным сегодня, у каждого тут есть родственники. Закон позволяет, если родной брат или мать, родная сестра или что-то, есть пути получить гражданство. Этим надо пользоваться. Сегодня действительно вопросов очень много, но они были и 2 года тому назад, и 3, и 5, и 10 гражданства получить или нет. Сегодня есть та возможность, вся общественность Узбекистана, которая есть, должны писать на имя нашего президента, на имя президента Каримова, доброжелательно, что да, сегодня пришло то время, мы надеемся, что в Российской Федерации нас примут, потому что мы коренные, рожденные правнуки или внуки тех родителей, которые были сосланы из Крыма. И это очень поможет. Вы правильно сказали, но мы опять
возлагаем это, конечно, они должны сами много делать, чтобы вернуться, на их плечи. Мы сами что можем сделать? Ну вот для них? 10-ю часть, то, что у нас есть, кассу образовать и помогать тем, которые остро нуждаются. Абсолютно, кто не в состоянии. Бабушки, которым уже за 70-80 лет, дедушки, а молодые должны стараться работать. По-любому должны быть здесь с нами. Может быть, действительно, но кому, как не общественник, это возглавить? Как вы думаете? Рустамбек, білесіңіз, мен асыл башқа бір шейіні қайдетмен кестередім ки, бізге шынды телефон ашқан серже айтты ки, 47 жылдан берлі Қырымда яшайын. Мен еменім ки, мұны еркес біле, бұл телефон ашқан инсанның ана бабасыны Қырымда кимсе беклемез еді, ве ичте бір программа çalışмаған еді. Сетумер бейнің ана бабасы 67 сенесі Бақшысарайға көчіп келелер. O zaman da hiç bir programa çalışmadı. Benim kartana kart babam Kırım'a көчкенде мен да dünyada yok edim. Kırım'da Özbekistan'da nam kazanған ocağını aylarla propiska etmediler. Yıllarla. Aylarla ama başka korantalarını yıllarla. Programa çalışmagan edi. O insanlar çünkü yüreklerinde Kırım var edi. Onlar keleydiler. Elbette men aytmayın bu 100% Kırım Tatarlar için öyle olmak gerek. Programada çalışmak gerek. Ama en esası istek olmak gerek. Yüreğinde Kırım olmak gerek. Вы абсолютно правы, да, вы абсолютно правы. И мои родственники, конечно, продавали, слава богу, не бедные люди, продавали роскошные дома в Ташкенте, в Самарканде, покупали здесь, ну, плохо говорить, что лачуги, но гораздо хуже дома переезжали сюда, да. Это понятно. Но так уж устроен любой народ, не только наш, кроме пассионарных, активных, стремящихся личностей. Есть и люди слабые. Не случайно Россия называется социальным государством, когда сильные и государство тоже помогает слабым. Вот я хотел, чтобы вы на эту тему подумали. Но сейчас послушаем. Телефон Бахабар. Да, мы вас слушаем. Салям алейкум. Алло, салям алейкум. Да, пожалуйста. Я Замира Сатмеджиты. Вот получается, те татары, которые живут в переселенческом фонде, лет по 20. Так. Получается, при Украине не оформляли жилье. То зона реконструкции, то еще что-то. Сейчас перешли в муниципальный фонд, и тоже ни прописки, ни оформления, ничего. А обещали... Да, мы услышали. А в каком районе вы живете? Скажите, пожалуйста. Помогать в оформлении татарам. Да. В каком районе вы живете? В Симферополе или в Симферопольском районе? Или где? Симферополь. В Симферополе? В городе? Симферополь, сам. Да, в Симферополе, да. Шевкетбеев. Нет, ну Шевкетбеев все-таки... Вы ответите, да? Бурун, да. Спасибо, что позвонили, Бурун. Я вот хотел бы, конечно, вот поддержать именно вот вас. Вы правильно заметили, что наши предки, взять каждого из наших родителей либо бабушек, которые возвращались, они не рассчитывали ни на какую программу. Мен сізге айтпақ астым, менің қартана қарбаба 70-ші сенері келеділер. Яғни менің кейбі қартана қарбабаларым более бір тағдырлер yüzlerden. Аңдайсыңыз Қырымда. O zaman aslı da Кенеде отыртып, арабаларға Кенеде Қырымдан сүргін етеді. Добро, мұнда бір кім бізді беклемеді. И мы сюда, когда ехали, вот все крымские татары, куда ехали, это разные. В 70-е годы, в 80-е. Сегодня они едут, рассчитывая на свои силы. И сегодня они едут, потому что есть такое понятие, мать Родина зовет. И сегодня крымские татары являются коренным народом Крыма. Это наша историческая родина. И все равно, кто бы что ни говорил, мы сюда стремимся. Сегодня нет такого, знаете, вот эти всякого рода заявления с Украины, что 20-30 тысяч туда отбывают, оказывается, уезжают с Украины. Это гнусная ложь, это как бы того же Мустафы Джемилева, Чубарова, Ленура Ислямова. Это потому что нет, это равносильно тому, вот представляете, вдумайтесь, такое 20-30 тысяч. Это значит, кого-то, каждого из нас, по одной семье родственников, значит, кто-то уехал. Да нет такого. Наоборот, люди сейчас сюда стягиваются. И мы видим прекрасно, если они как заявляют, допустим, что туда 30 тысяч переехало, это значит, они являются ядром объединения, и на всех этих мероприятиях мы бы видели, как там собирались бы как минимум 15-20 тысяч, но мы такого не видим, мы там видим только пару сотен. Это те, которые по 10 лет живут. Поэтому все крымские татары стягиваются туда, и они не ждут никакой программы, они просто на родину возвращаются, на историческую. Например, Менара Метлимбитам, которая именно родилась в Бахчисарае, она была бахчисарайской, и мы переехали в Бахчисарай. Она позапрошлом году она умерла, Кичендево, и мы ее похоронили в Бахчисарае. Она всегда говорила: «Балам, мен кетсем
Крымға, анда ойлап қалсам, өзім ерімде қалайым, говорит, анам, бабам, қарбабаларым ерімде, говорит. И все, это была мечта, это мечта каждого из нашего пожилого человека. Поэтому на сегодняшний день, может быть, я немножко сейчас как-то, ну, может быть, грубо выскажусь, но я скажу одно, это мое сугубое мнение. Сегодня вот как... Кстати, потому что есть телефонный Да, вот звонок. как Замира Ханум, вот она сказала, у нас таких, понимаете, в Госкомнадзор обращаются каждый день много людей обращаются, извините, со своими проблемами. Не обустройство, это всего. На протяжении всех вот этих 23 лет ничего, вот как правильно сказал Русланбей, не было никакого обустройства. И сегодня, вот на самом деле, по федеральным целевым программам, сегодня есть и выкуп, то есть и строительство школ, и строительство многоквартирных домов, и выкуп на вторичном рынке А сегодня жилья. переселенческий фонд как-то ремонтироваться будет? Вот спрашивала то, что... Ну, на сегодняшний день, можно я скажу? У нас Мы есть... сейчас на секундочку ответим на звонок, потом, да, если можно. Буйрдус, да. Алло. Говорите. Алло. Да. Алло, салям алейкум. Алейкум салям. Я, знаете, что хотела у вас спросить? Вот когда уже заработает та программа для тех крымских татар, которые живут, ну, не в Крыму, которые смогли приехать за свои деньги сюда и не получив здесь ничего, ну, я имею в виду, ни гражданства, ни, ну, жилье они купили, прописку не могут сделать, вернулись назад, понимаете? Вернулись назад и там все потеряли. Потому что там уже не прописывают. Скажите, пожалуйста, как помочь им? Да, хорошо. Обязательно мы сейчас спросим, может кто-то даст ответ на ваш вопрос, а пока... Да, Буйрдус. Да, как раз по социальному жилью, который по переселенческому. Если он находится на балансе города или района, то за счет средств городского или района должны ремонтироваться данные объекты. Но я знаю, что люди, которые проживают более 15 лет, в российском законодательстве есть такое нальное обращение. То есть он официально владел каким-то либо имуществом. Он может обратиться официально в суд, и эта собственность переходит и к нему. Есть такое законодательство. Также есть по социальному найму. Он может заключить с администрацией или сельского поселения, или городского поселения на приобретение данного жилья по социальному найму. Согласно этому, это считает, что он получил ордер на данное жилье. То есть это его собственность, может быть. Поэтому как бы такие программы... последний вопрос, то, что был, это действительно так. Есть люди, которые купили жилье, приехали, не смогли прописаться и вернулись обратно. Их очень мало, единиц. Ну, их единицы. Это, я вам поверьте, мы отслеживаем эту ситуацию, мы ведем именно... все отделы межнациональных отношений, именно которые находятся по району, в городах и в районах, они отслеживают эту ситуацию, именно приезд. И они обращаются в первую очередь в отделы межнациональных отношений. Мы собираем сбор данных, ведем, сколько нас приехало. Если те, которые возвращались, это единицы. И то, поверьте, это из числа тех, это опять, чтобы миф не возлагали, что крымские татары вновь возвращаются. Это те, которые, вот мы с ними лично непосредственно общаемся, они говорят, у нас там осталось и жилье, и незаконченное дело, нам нужно вернуться и закончить, потом мы вернемся. Да, но есть, конечно, единичные случаи, которые не смогли здесь как бы укрепиться, не выдержав вот этой всей ситуации, уехали. Но на сегодняшний день здесь порядка 4000 крымских татар живут, которые в свое время приехали, не по своей вине, потому что во время переходного периода, когда не работали все эти органы ФМС в полном обороте, они не смогли зарегистрироваться, и они сегодня находятся нелегально. Сегодня программа стоит и проблема стоит над тем, что вот мы, и как раз вот именно сегодня вся программа государства разрабатывает именно поправки 8 и 9 статьи 115 закона, чтобы эти люди при наличии справки о депортации и реабилитации, они уже могли упрощенно получать. Бір телефон бағы бар. Гүлнар ханым, сонсыз мұтлақа айтырсыңыз. Слушаем вас. Дегнеек. Алло, салям алейкум. Алейкум салям. Это Искендер Белялов. Сесиден танıdım. Салям алейкум, Искендер ага. Во-первых, я хочу поправить Немитулаева, что нету закона у нас, если есть у кого-то родственники, что получили упрощенного гражданства. К сожалению, этого еще нет, это может подтвердить Шевкет. Мы ждем этот закон, когда он будет принят в третьем чтении. И хотел бы сказать, вот на вашей передаче, почему вы не опираетесь все-таки на указ президента и о законе о репрессированных народах 91 года. В этом законе многое чего сказано, о чем вы говорите. Я хотел бы, Рустембей, вы об этом законе очень прекрасно все хорошо знаете, и чтобы все-таки опирались на законы государства, в котором мы живем. Искендер, ага, спасибо большое за напоминание. Спасибо большое. Законы Российской Федерации безусловно в выполнении.
указы президента также безусловно к выполнению. Мы-то ведем разговор не потому, что не знаем этих законов, а потому что эти законы не выполняются или выполняются плохо. Вот почему мы собираемся здесь, разговариваем. Конечно же, нужно напоминать не только зрителям, не только друг другу, вот, но, уважаемые Мурат бей, Шавкет бей, Руслан бей, и вам, потому что вы, чиновник, хорошее слово, правда, и работа государственного служащего очень хорошая, но и ответственная. Вот Искандер Ага, он общественник, видно общественник, скорее вам даже, а не нам напомнил о том, что надо выполнять закон о реабилитации, надо выполнять указ президента о реабилитации. Что вам мешает? Вот что вам мешает выполнять эти законы? Если я правильно понял, Искандер Ага, да, Санханум? Да. Буйрнус, сможете ответить на этот вопрос? Или я вас... Гульнара Ханым енді чоқтан Гульнар, у вас будет время просто подумать. отреагировать на звонок, забыла, как зовут женщину. Нет, женщина, вот, она просто не получила своего ответа. Вот. Дело в том, что я согласна с вами, Шавкет Алиевич, что единицы нас, кто хочет приехать. А будет еще меньше, а потом вообще никого не будет. Дело в том, что... Единицы те, кто уехал обратно. Нет, я понимаю, но вот мы тоже уже, наверное, скоро будем на грани того, что мы тоже уже перехотим этого, потому что не в этом дело. Аллах гостермесен, да. Я почему это говорю, что давайте мы не будем относиться к этому вопросу как-то однобоко, потому что я понимаю, что нужно помочь тем нашим землякам, которые живут в Крыму. Вот то, что рассказывал Сусанна Ханум, это правда. Вот моя родня испытала это все, когда их и дома сносили, и в школу дети не ходили. Из моей семьи только я одна вообще осталась живая, потому что все уже, давно уже именно в этих вот ситуациях попали в эту мясорубку. Вот. Дело в том, что есть крымские татары, которым не нужна финансовая поддержка, я вам честно говорю. Да? То есть мы готовы даже вот в этом фонде участвовать, но и фонд не поможет, и красивые слова не помогут. Нужна вот, допустим, вот в Польше, наверное, вы знаете, есть такая карта поляка. Неважно, где он живет. В Америке, в Канаде, если он захотел вернуться на родину, он просто доказывает свое польское происхождение, и дальше государство помогает им самим. А нам же нужно и справку о реабилитации получить, и доказать, что мы там тут, я не знаю, коренной народ и так далее и тому подобное, и еще пройти этот весь кромешный ад там и так далее. То есть, понимаете, люди, которые, вот, допустим, мы получили гражданство Бельгии за 9 месяцев. То есть вообще там есть процедура общая, там 7 лет и так далее, и больше. Но так как нужны были им специалисты, то за подписью короля, по ходатайству работодателя мы получили за эти 9 месяцев. И вот вопрос, а почему я должна получать гражданство 10 лет, если я коренной житель этого народа, мои предки здесь? Понимаете? Поэтому нужна программа, о которой вот сегодня очень хорошо говорила Евелина, которая помогала бы тем людям, которые готовы. Мы не просим у вас финансовой помощи, просто уберите эти лишние административные проволочки, и народ сам сюда приедет. А то, что мы приезжаем каждый год и говорим, что мы хотим Крым, и у нас даже есть возможность приобрести жилье, нам скоро уже и наша родня уже не поверит. Они просто знают, что мы очень хотим. А в конце концов и это как бы смысл бороться, понимаете? И поэтому, если будет создан хотя бы такой один прецедент, и он будет показан народу, что вот да, действительно, у нас есть программа, которая поддерживает тех людей, которые хотят приехать. Конечно, мы можем сейчас жить прошлым веком. Мои тоже родственники сюда приезжали без всяких программ, прошли все муки ада. Но сейчас мы живем в 21 веке, мы живем в правовом государстве, и я знаю, что федеральные власти для этого делают все. Наша задача, чтобы крымские власти вместе с федеральными властями тоже разработали программу, поэтому нужно к этому не однобоко подходить. Есть же разные категории людей, которым нужна финансовая помощь, кому-то нужна просто, вот нам нужно просто, допустим, таким как мы, просто получить это гражданство моей родной земли, без вот этих вот, знаете, вот проволочек. И поверьте, это будут не единицы. Люди готовы приехать сюда, но они не готовы вот это все вот проходить. Это просто унизительно, потому что, ну, я могу таких примеров очень много привести. В Германии была программа, когда всех земляков, которые 300 лет назад были переселены, уехали. Они сами, их не депортировали, они просто уехали. Но какая была мощная программа, и сколько немцев наших уехало. Гульнар Ханум, спасибо. Вы абсолютно правильно говорите. Мы потом еще поговорим на эту тему, это очень важно. Есть телефонный звонок, а я еще номер повторю. +7 978 917 3206. И ответим на звонок. Буйрнус, салям алейкум. Мы слушаем вас.
Салям алейкум. Алейкум салям. Алло. Да, да, мы вас слышим. Говорите, пожалуйста. Буйрун. Я хотел вот задать вопрос Шевкету. Вот он говорит, что татары, которые приезжают, если у них есть справка, то там этот гражданство легче получить. Вот у меня сестра живет в Узбекистане, собирается переехать в Крым сюда. Я обращался, чтобы ей сделать справку о регистрации. Сказали, что как гражданка Узбекистана она не имеет права на эту справку. Как быть в таком случае? Да, Саунус, ну вы на всякий случай оставьте свой номер телефона. Вот вы позвонили к нашим помощникам, да, может в конкретном случае поможем. А что на этот вопрос вы ответите, Шевкетбек? Я хочу ответить на этот вопрос. Это есть такие случаи, когда граждане Узбекистана или любой другой из стран Центральной Азии обращаются в отдел МВД по месту регистрации, где они зарегистрированы на 90 дней, они обращаются за получением справки о реабилитации. Соответственно, там бывают такие, с нам с жалобами обращаются, что им в очень грубой форме отказывают и говорят, что вам вообще не положено. Это не так, это просто человеческий фактор. Эти все ситуации мы отрабатываем. Если есть граждане Узбекистана, пусть к нам обращаются в Госкомнац, они знают, куда обращаться. Пусть обращаются, мы скажем так, что любой наш соотечественник из числа депортированных народов, который возвращается, он имеет полное право со своей архивной справкой, которую он получил, допустим, при переезде, обратиться в органы МВД и получить справку о реабилитации. На сегодняшний день всеми благами и льготами он воспользоваться не может, но получить эту справку о реабилитации он имеет полное право. И это будет главным документом, который будет основным документом при получении вида на жительство по упрощенной процедуре. Спасибо большое, Шевкетбек. И, Гульдар Хан, то, о чем вы говорили, безусловно, вы правы. В Российской Федерации, если я не ошибаюсь, лет 10, может даже больше назад, была такая программа «Соотечественники». При Ельцине. При Ельцине, да. Она продолжалась и позже. Да. К сожалению, говорить о полном успехе этой программы я не могу. Она была рассчитана, ну, наверное, больше всего на русскоязычное население из республик Центральной Азии и Прибалтики. Из республик Центральной Азии часть русскоязычного населения, конечно, до этого выехавшая выехала. Те, кто остались, но они уже не хотели уезжать из Казахстана. Вот, программа не сработала. Не сработала она и в Прибалтике, потому что, как бы неуважительно не относились, а там не очень уважительно относятся к русским, к сожалению, это так, но, тем не менее, русскоязычное население не очень-то и захотело переезжать в Россию. Но, тем не менее, эта программа «Соотечественники», ведь она рассчитана не только на этнически русских людей или на представителей этнических славянских национальностей. Она точно так же рассчитана на наших соотечественников татар, как поволжских, так и нас, крымских татар. Если в Финляндии, там огромная община поволжских татар, если они хотят вернуться, они точно так же имеют вернуться сюда. Может быть, надо посмотреть, что происходит с этой программой, и если она окончательно еще не прекращено ее действие, да, посмотреть, как ее можно использовать для нашего населения. А если она прекратила свое действие, разработать новую программу, внести ее, не обязательно даже в Государственную Думу Российской Федерации, хотя я очень верю в новый состав Государственной Думы, в нем впервые будет 6 человек, 6 представителей, если я не ошибаюсь, да, 6 представителей Республики Крым, и в том числе... Очень надеюсь, будут и крымские татары. Ну, хотя бы один крымский татарин будет. Да. Понимаете, но можно же вносить эти предложения не только в Государственную Думу. Можно их вносить и в Государственный Совет Республики Крым. И, по большому счету, неважно, этнически крымские татары будут решать и голосовать за это, или этнически не крымские татары. Важно, чтобы решения принимали люди, неравнодушные к своей земле, к Крыму. Понимающие, что да, эта земля наша общая, но без крымских татар Крым – это не Крым, это другая земля. Я думаю, таких людей и в Госсовете Крыма тоже достаточно много. У нас есть небольшой сюжет по поводу Узбекистана, мы сейчас его посмотрим, коротко обменяемся мнениями и потом перейдем к другой теме, тоже связанной с эмиграцией. Если можно, да, попросим режиссера показать этот сюжет. Буйрнус, покажите, пожалуйста. Эшреп Алиев. Наш народ уже на протяжении многих лет возвращается на историческую родину Крым.
Крымские татары хотят внести свою лепту в укрепление и процветание своей родины. Однако на их пути возникает множество проблем с жильем, регистрацией и получением гражданства. Среди людей, решившихся на переезд, есть как и малообеспеченные, так и вполне состоятельные люди. Но тех и других объединяет одна проблема – процедура получения гражданства. Давайте рассмотрим сложившуюся ситуацию на примере нашего земляка Эшрепа Алиева, человека с высшим образованием, который мог бы принести значительную пользу родному Крыму. Создаются на ровном месте препятствия. Мало того, что он уже внес свою лепту, выкупил участок, построил дом. Казалось бы, такому человеку помогать и помогать. Но куда обратиться за помощью? Кто в состоянии решить его проблему? Эшреп Алиев переехал вместе с супругой и дочерью из Узбекистана в Крым в марте 2016 года и уже на протяжении 6 месяцев пытается получить разрешение на временное проживание. В Узбекистане я прожил всю сознательную жизнь, буквально до 2016 года. Вот. Я приехал в Крым. Я неоднократно приезжал, здесь очень много моих родственников, у нас мероприятия, свадьбы, посложнее проблемы бывали. Но определился, решил в этом году, на Новый год, говорю, и дети мои живут в Российской Федерации. Я определился, приехал в Крым 1 марта. Вот с 1 марта один раз выезжал, и то необходимость была, потому что я нарушал закон. Я когда въезжал по гостевой визе, и получилось, что я не мог открыть патент. Пришлось мне выехать, через неделю опять заехал я уже как наемный рабочий. И пошел оформлять в ФМС для себя визу рабочую, что я благополучно и сделал. Сразу же после въезда в Крым ему пришлось выехать обратно, поскольку он въезжал по гостевой визе и не смог открыть патент для работы. Он нужен был для того, чтобы жить и работать легально в Крыму. Вот, я думал, как говорится, у нас столько хороших было программ, очень было много написано о крымских татарах, что какие-то нас ожидает облегчение момент оформления. Но спотыкаюсь, везде у нас проблемы. И я на своем примере хочу сказать, что это не одна моя проблема, проблема всех крымских татар. Возвращающихся их очень много. Первая проблема, я пришел, значит, говорят в ФМС, у вас нет основания. Вот, у вас нет основания получить российское гражданство на общих основаниях. Но для того, чтобы на общих основаниях, надо получить квоту. Квота очень ограничена. В Республике Крым очень ограничена квота. Я уже 2-й месяц подаю на квоту. Мне пока вопрос не решается положительно. Пока отрицательно ответы получаю. Но еще раз вот недавно пошел, сдал на августовскую квоту. Посмотрим, числа 20 будет ясно. Не дают квоту для того, чтобы получил РВП. Несмотря на все трудности, он купил участок с недостроенным домом и начал работы по его благоустройству. Проблема в том, что были допущены в свое время, значит, когда выписывали мне метрический, и потом паспорт я получал, у меня было в моем имени искажение. Последняя буква, вместо, значит, написали в сельсовете, где мы родились, буква «П». А на самом деле везде это у крымских татар Эшреф есть, имя Эшрепа нет. И дети, как говорится, автоматически, мы все написали правильно детям, не подумали о последствиях, они Эшрефовны. Эшрефович, Эшрефовна. Вот. У детей, значит, мое имя в конце последняя буква «Ф». И вот это единственное дает мне шанс давать на квоту. Если бы этой буквы не было, я, может быть, получил бы РВП. Ну и не дают. Эшреп Бей отмечает, что если бы данная проблема была решена на законодательном уровне, жизнь наших соотечественников, вернувшихся и планирующих вернуться на родину, облегчилась в разы. И на общих основаниях идем. Нет никаких крымским татарам, вот, не только льгот, никаких поблажек, абсолютно. Законы хорошие, народу очень много хочет вернуться. Но тот спотыкается, я даже как-то разочаровался, думаю, обратно снова что ли уехать. Ну, немного от самого воздержался, думаю, терпение чуть-чуть. Отметим, что с подобной проблемой сталкиваются не только крымские татары, но и армяне, болгары, греки, немцы, украинцы. Люди хотят внести вклад в развитие Крыма. Они не просят дотаций. Они просят решить вопросы, связанные с бумажной волокитой.
Ну вот, вы посмотрели не только рекламу, но и сюжет от человека, который испытывает много мук, оказавшись на родине. И вообще все это закольцовывается в одну тему, да, Шевкет Бей? Как помочь людям, которые хотят жить на родине? Как государство может им помочь? И то, что говорил Искендер Ага, тот вопрос, который я вам задал, что мешает вам исполнять хорошие законы? Это не упрек, это, может быть, есть какие-то подводные камни. На самом деле, вот здесь вот поднимался вопрос, что на самом деле вот в европейских странах там можно получить гражданство там, за 8 месяцев, там, до года. Поймите правильно, нельзя сегодня сравнить огромную, почти 150-миллионную страну, самую огромную, с маленькими европейскими странами. Те, которые есть нехватка своих-то. В Бельгии сколько человек живет, извиняйте, Гулнар? 13 миллионов. Да. Маленькая, но не такая. Я что хочу сказать. Поверьте, огромный поток центральных стран, центральноазиатских стран, готовы туда хлынуть. И поэтому сегодня определенные государственные структуры, как МВД, ФСБ и ФМС, они сегодня разрабатывают определенный план, для кого-то стоит стандарт общей процедуры. То есть у каждого для всех свои законы. Но благодаря тому, что мы не получили крымско-татарский народ и другие реабилитированные народы, мы не получили за 23 года при Украине, мы получили именно закон о реабилитации. За номером 268, 21 апреля 2014 года президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, он нас реабилитировал. Все нас и остальные 5 народов. И поэтому на базе этого сегодня именно 115 ФЗ, это о правовом положении иностранных граждан в Российской Федерации, сегодня разрабатывается именно внесение изменений в 8-9 статью, для того, чтобы именно для реабилитированных народов, именно на основании справки о реабилитации, где подтверждается факт принадлежности к реабилитированным народам, было упрощено получение вида на жительство и в дальнейшем в скором времени получение гражданства. Но да, сегодня есть проблема, вот как вот с уважаемым Эшреф Бенин. И сегодня крымские татары, которые приезжают, сегодня вынуждены, конечно, на общих основаниях. Сегодня нет этого законодательства. Но сегодня все крымчане должны, на самом деле, в предстоящих выборах в Государственную Думу участвовать, для того, чтобы именно вот эти, как вы сказали, 6 наших депутатов, наших крымчан представляли. И, иншаллах, мы надеемся, что там будет представлять наш крымский татарин. Также проблему, которую именно те крымчане, которые знают все наболевшие вопросы. Они прекрасно знают. Например, на встрече именно главы республики Сергея Валерьевича Аксенова, именно с президентом Российской Федерации, когда он поднимал ряд вопросов, именно одни из первых вопросов он поднимал вопросы именно проблем крымских татар. Это о своевременном получении справки о реабилитации, это о необходимости упрощенного получения гражданства. И на самом деле сегодня вопрос этот решается. Но я думаю, что это решится вопрос. И когда облегчится, я думаю, что в скором будущем наши депутаты, иншаллах, мы их поддержим, а они уже нас поддержат. Они продавят эти законопроекты, улучшат более жизнь. И когда будет более, находясь уже в Государственной Думе, будет стучаться в дверь и говорить, что есть такие проблемы, надо их решать, на самом деле вопросы будут решаться. Я думаю, что вот такие вот, как вот Эшребей Багашланс, что таких вот уже не будут думать, чтобы вернуться обратно, а вот будут на самом деле заниматься своим благоустройством своего дома и заниматься уже внуками и ждать родственников. Спасибо. Я надеюсь, что эти слова, а лучше бы и дела, еще как-то внушат больше уверенности, Эшребей. У нас есть еще один звонок, и давайте на тему возвращения крымских татар в Крым. После этого звонка мы завершим. И поговорим на тему тоже не менее важную, на отток крымчан из Республики Крым. А пока вопрос. Буйрнус, салям алейкум. Алло. Да, говорите, пожалуйста, слушаем вас. Салям алейкум, алейкум салям. Это менің адым. У меня такой вопрос ко всем в студии. А что мешает исполнять законы президента о реабилитации и языках крымско-татарского народа? Вот до этого сейчас так звонили Искендер Белялов, будучи в полпрессе. Что мешало ему продвигать те или иные вопросы крымских татар? И также вопрос по поводу гражданства. Если, насколько мы знаем, дети, либо мать, либо отец, живущие в Крыму, имеют право получить гражданство, может через суд, либо обращаясь в Респомнадс. То есть этот закон работает, поскольку мы знаем.
Вот, Саунус. Саунус, да. Но я тоже пытаюсь задать этот вопрос. Спасибо за вопрос. Действительно, что мешает нам, пока не получаю ответа. Ничего не мешает. Бюрократия. Бюрократия, да? Самая большая. Ну, давайте чиновников поспросим все это. А почему бюрократия вам мешает? Много дел? Ну, бывает так. У вас мало людей, а запросов много. Это мешает или что? Если позволите. Да, на самом деле все мы как чиновники обязаны, и мы это делаем, работаем на то, чтобы создавать максимально комфортные условия для всех проживающих в Республике Крым. Что касается, если рассматривать отдельно проблему реабилитированных граждан, в частности крымских татар, то здесь важно для решения задачи и двигаться к цели с двух сторон. То есть государство в лице чиновников должны создавать в рамках закона все те условия, которые необходимы по закону любому гражданину, что я имею в виду, да, и в частности вот в Симферопольском районе значительное внимание уделяется решению либо реализации тех программ, которые способствуют, начиная там с элементарных бытовых условий, либо с условий реализации прав на образование, да, там в детских садах, в школах, чтобы любой крымский татарин, если он захочет, чтобы его ребенок там пошел в детский сад, национальную группу, либо в школу, принимаются меры для того, чтобы открывали соответствующие группы, классы. И так у нас уже до конца этого года будет. И, что немаловажно, создать комфортные условия. Мы же живем в обществе, то есть рядом с нами живут много жителей другой национальности. И здесь очень важно, это очень сложно достигается, вот именно межнациональное понимание и согласие, прививать с самых маленьких лет. И мы реализуем уже год из года в программу, когда в детских садах открываем группы с 2 языками обучения. Эта программа успешно реализуется. Но когда человек или простой гражданин сталкивается с бесправием или когда нарушается закон, да, по отношению к нему, он тоже не должен оставаться в стороне, он должен быть социально активным. То есть начиная с администрации сельских поселений, администрации районных, уровня районов, либо правоохранительных органов, если его нарушили права, там, не взяли ребенка в национальную группу, нарушили там, в органах соцзащиты, либо в пенсионном фонде, либо в ФМС. Чем больше будет таких обращений во все органы, тем легче нам, как чиновникам, будет потом говорить, что вот у нас 10, 20, 30 человек обращаются с такими проблемами, с пропиской, с регистрацией. Эта проблема существует, она живая. И когда мы уже с наших уровней будем стучаться в федеральные органы и обосновывать, что это нам тоже в какой-то части поможет. Конечно, есть еще мало было времени для того, чтобы привести все нормативно-правовые акты нашего субъекта, как Республики Крым, под федеральные. И над этим надо работать. И здесь Шевкет Бей неоднократно говорил, что мы ждем принятия в 3-м чтении, да, что касается по упрощению получения гражданства в Госдуме Российской Федерации. И я также надеюсь, что это в ближайшее время будет реализовано. Но те нормативные правовые акты, которые сегодня есть, и заставить их выполнять должны не только чиновники, и все простые люди. Да, спасибо большое. Вы очень правильно сказали. И если, может быть, немножко мы наседали на наших чиновников и с помощью наших зрителей, да, это вовсе не значит, что мы вас не любим, не уважаем. Мы очень рады, скажу честно, что среди чиновников Республики Крым все больше и больше становится крымских татар. Не потому, что мы лучше других работаем. Так же, как и все работаем. Когда лучше, когда хуже. Но просто вы, наверное, глубже знаете проблемы нашего народа. А мы, конечно же, все будем вам помогать. Мы хотим, чтобы людей, знающих проблемы нашего народа, было больше. А теперь я бы хотел поговорить о другой теме. Мы много времени посвятили, значит, приезду крымских татар, представителей других депортированных народов в Республику Крым, но есть и другая тенденция, если она есть. Отток. Вот я не случайно подчеркнул, что Эльвина Ханум, кандидат исторических наук, если можно, в 2-3 минуты, коротко. Мы ведь часто уезжали отсюда.
течение 2 веков, по-моему, мы уезжали. Причем, если сейчас говорят о нескольких тысячах, если это правда, да, уезжающих в Украину, мы уезжали и в 100 тысяч, и больше было. Почему это происходило? Знаете, к сожалению, иммиграция для крымских татар, для нашего народа, это явление хроническое, которое имеет тенденцию к обострению периодами. Историки, исследователи выделяют несколько волн, этапов иммиграции. Кто-то их укрупняет, кто-то дробит, но прослеживаются явные этапы. Такая массовая иммиграция, о которой вы говорите, она началась, безусловно, с 1783 года, когда Крымское ханство прекращает свое существование, и эти земли вошли в состав Российской империи. Но это явление известно не только у нас в Крыму. Да, абсолютно. Муаджирство, да, оно и на Кавказе, и там уезжали люди из страны, где главная религия была христианство, в страну, где, тем более, султан был халифом еще, где главная религия ислам, муллы уговаривали, по-моему, да? Да, Так. тем не менее, мы говорим об этапах, когда Крым терял крымских татар. Итак, следующим этапом этого, безусловно, была Крымская война. Это середина 19 века, 1853-56 год. Далее, следующий очень крупный этап, когда Российская империя вслед за европейскими государствами принимает всеобщую воинскую повинность. И молодые люди, молодые мусульмане, крымские татары, по большому счету, объективно опасаясь, что их, значит, они не смогут во время своей службы исполнять свои, скажем, духовные требования, они уезжали в мусульманскую страну, в Османскую империю. Следующий этап – это, безусловно, начало 20 века, по тем же, собственно говоря, причинам. Дальше вот исследователи выделяют, скажем, если брать вот с конца 18 века до 1922 года, речь идет о 1 800 000 человек, на секундочку, 1 800 000. Это огромный демографический потенциал мы потеряли, к сожалению. Дальше в 21 году устанавливается советская власть здесь, в Крыму, а в 22 году Турецкая республика. После установления уже окончательно советской власти в Крыму не особо-то уедешь, тем более нелегально. Говоря о причинах, они были разные. Разными они были на различных этапах. Это прежде всего обезземеливание, конечно. Это связано прежде всего с особенностями крымско-татарского землепользования. Не будем сейчас углубляться в эту проблему. Дальше это религиозная проблема. Опять-таки слухи о том, что здесь будет насильственно христианизироваться население. Будоражились какие-то необъективные, иногда объективные какие-то страхи. И это все стимулировало наш народ для того, Спасибо, Эльвира Ханум. Вопрос, если можно коротко. Если уезжают люди сейчас, есть, которые уезжают, вот причины перечислила Эльвира Ханум из прошлого. Почему уезжают крымские татары сейчас из Республики Крым? Кто может дать ответ? Буйрун, да, на сегодняшний день после присоединения Крыма к Российской Федерации есть, наоборот, приток крымских татар извне, из Узбекистана, из других регионов. То есть приезжающих больше, чем больше, уехавших. да. На сегодняшний день это много политизируется на этой почве, что якобы уезжают. Конечно, были у нас студенты, когда во время Украины они учились там, они, конечно, там и остались. Есть, которые большинство вернулись и поступают в наши университеты, переводятся. Но это все, опять же, политизируется для того, чтобы определенные люди, мы все известные люди, которые получают определенные гранты за то, что они создают какой-либо дисбаланс в Республике Крым, создавая такой каверзные моменты, что якобы оттоки большие. На самом деле их очень мало. Муратбей, понятно, я вас слышу. Давайте мы такой эксперимент проведем. Вот сколько у нас человек? 8 человек. Кто из крымских татар уехал? Кто может назвать? Да ни у кого никто не уехал. Вот по нашему району, по Белогорскому району, на сегодняшний день, да, в начале 2014 года в основном члены Меджлиса выехали. Они уехали по политическим мотивам? По политическим, да, вопросам. Вы уехали, но они сейчас начали возвращаться, получать российские паспорта, начали получать определенные, пытаются опять приобрести тот же бизнес, который ранее был продан. Они возвращаются, потому что тенденция возврата очень сильная сейчас. А некоторые товарищи, тот Чубаров, тот же Джемилев, пытаясь получить определенное влияние за пределами
пытаются это все деньги получить за границей. Что тут говорить? Конечно. Влияние. Деньги получить в Турции, если дальше будут давать в Турции, еще где-нибудь получить деньги. Это же понятно. Чем больше человек он назовет, переехал в Украину или куда-то. Сомневаюсь, что деньги они будут получать теперь в Турции, поскольку я вот поддерживаю Муратбея, то, что он сказал, на самом деле люди сейчас оттока вообще нету, это единица. Вот на самом деле, как вы сказали, 8 человек, у кого-нибудь есть из родственников, кто уехал? Нет, не уехали. Уехали только 3 категории людей. Это радикальные члены Меджлиса, которые уехали и будоражат, чтобы они там одной жалкой кучкой не были, и себе будоражат молодежь или кого-то еще. Уехали радикальные исламские течения уехали, которые, извините за выражение, при Украине с ними цацкались для того, чтобы раздробить наш народ. А в Российской Федерации они запрещенные течения. И уехали это сотрудники АТР. Это тех, которые перетянул... И то не все. И то не все. Перетянул, который Ленур Ислямов. И то на сегодняшний день, когда, да, в первое время они возвращались как бы в полгода раз, в год, сейчас мы, конечно, не будем называть эти заведения наши, где обычно традиционно крымские татары встречаются. Мы их там видим уже, они здесь пассивдневно здесь живут. Ну, конечно, да, вот они как бы, знаете, в неудобном положении оказалась именно та молодежь, которая, вот, как АТР, как и все, вот, те, которые переманили с какими-то непонятными лозунгами, а сегодня они, осознав на самом деле, что родители здесь, родственники здесь, будущее здесь, то есть если даже уехал тот человек куда-нибудь на Украину, на нем-то и крымские татары, извините за выражение, закончатся, потому что если даже он себе найдет крымскую татарку, то дети, это уже не факт, что найдут себе крымских татар, потому что весь народ все равно стягивается в Крым. Здесь мы все, и здесь мы сможем идентичность свою доказать. Поэтому я говорю, что это на самом деле, вот как и Муратбей говорит, что это всего лишь, это как и все принято, это Чубаров, это тот же Мустафа Джемилев, это тот же Ленур Ислямов, это громогласно говорят о том, что желаемое выдают за действительно, на самом деле, чтобы отработать какие-то определенные гранты. Спасибо большое. Последний телефонный звонок. Если есть вопрос на эту тему, то, пожалуйста, слушаем вас. Салям алейкум. Алейкум салям. Да, слушаем, говорите. Я хочу вот прочитать абзац из «Голоса Крыма» от 6 мая. Владимир Поляков. Вот ему задали вопрос. Статья называется «Если мы будем помогать крымским татарам, это будет во благо Крыма». И ему задали вопрос. И он отвечает, однажды крымские татары сделали роковую ошибку. Покидали родину. Несколько волн иммиграции с конца 18-го и в течение 19 века. И чего добились? Казанские татары никуда не уехали. Они имеют мощную республику, а крымских татар осталось мало. Спасибо большое. Как вас зовут? Скажите, пожалуйста. Ферзия Аблаева, Симферополь. Спасибо, очень хороший звонок. Чё саунас? Я приведу еще один пример, не с нашим народом связанный, да. Есть вот в нашем южном округе Республика Адыгея. В Республике Адыгея в Конституции есть такое положение, статья Конституции, что Республика Адыгея помогает людям, адыгам по национальности, когда бы они не уехали с этой земли, возвращаться на территорию Адыгеи. Адыги – большой народ. Да. И туда входят и адыги, и кабардинцы, и черкесы, и шапсуги. Их было приблизительно одинаково 200 лет назад. У них тоже было мухаджирство, и они стали уезжать из России, когда Россия пришла на Кавказ. Шапсуги уехали почти все. Уехали в Турцию, потому что там другая религия. И их не осталось. Их живет несколько тысяч на территории Краснодарского края. Остались только названия. Мы все их знаем. Сочи, Туапсе, Адлер, река Псову, Анапа и так далее. Кабардинцы остались. И теперь у кабардинцев есть язык, республика, культура, литература. Вот что происходит с теми народами, которые остаются, как бы им тяжело не было, на своей земле, потому что другой земли они не хотят. И вот я очень грущу по поводу судьбы шапсугов. Но вот что происходит с народами, которые уезжают со своей земли за лучшей долей. Те, кто уезжает сейчас в Украину, пусть их несколько десятков человек. Да,
Пусть несколько десятков человек. Есть те, которые... Киев был столицей Украины, когда Крым был там, и, наверное, какая-то интеллигенция туда уезжала. Если хотят, они могут вернуться в Крым и работать для своего народа, для своей республики. Если не хотят и хотят работать для Украины, для Киева, для Львова, их право. Пусть остаются с теми, которые предпочел теплое место в Верховной Раде Украины, трудной, но честной долей быть со своим народом. А теперь несколько слов в конце. Не на эту тему мне бы хотелось сказать, если у нас есть время. Если вы заметили, у нас так, по договоренности Сусана Ханом крым-татарча лафете, я говорю по-русски, это осознанно. Ну, во-первых, Сусана Ханом закончила, по-моему, Таврический университет, да? Филологический факультет, кафедру отделение крымско-татарского языка и филологии. У меня такого образования нет. Я вообще учился в Баку, в Азербайджанском университете, и поэтому даже когда говорю на крымско-татарском, говорю с заметным азербайджанским акцентом, чуки тиллерimiz çok yakındı. Я не знаю, до конца жизни избавлюсь я от этого акцента или нет. Ну, мы еще говорим по-русски, чтобы наши проблемы и вопросы поняли и телезрители, которые не знают крымско-татарский язык. Ama bugün ayrı bir aldım. Bugün benim sevgilim anamın Aliye Hanım Arifcanova'nın doğum günü. Bugün Ağustos'un 10'sunda. Analarla ana dilinde laf etmek gerek. Поэтому sevgilim anam, ben çok şadım ki ben Kırım Tatarlarının o sıralardayım. Kimin anası sağ salamattı. Anam öz 84. illiği öz evinde, öz Kırım'da, Karadeniz'in yalı boyunda geydi. Bilirsiniz mi, ben isteyeyim ki anama sağ salamatlık, uzun ömür, bahtlık dilemeye. İsteyeyim ki torunları her vakit onu кувандырсын. Я именно в этот день хотел бы добавить еще кое-какие слова, но я думаю, что, может быть, об этом я скажу в следующий раз. А сегодня очень коротко. Знаете, хуже всего, когда матери плачут. Birkaç gün evvel kimse anamga bir gazete getirdi. Bu gazette bir açık mektup adlanan bir makale vardı. Ağlaya anam bu makaleni bana gösterdi. И дело даже не в том, что там оспаривается, правильно мы поставили вопрос на какую-то тему или неправильно. Дело даже не в том, что про меня, как про ведущего, написано, имею я право быть ведущим или нет. Ну, это, вы знаете, у всех есть свое право. Критиковать или хвалить ведущего. Телевидение такая вещь, даст всегда или хвалит, или ругает. Маму обидели другие слова, я даже inanmadım, что переязывали, да. Yazdılar ki, ben Tatarca aytacağım bunu. Yazdılar ki, Rustem Arifcanov, Kırım Tatar asıllı şubelidir. Крымско-татарская суть, основа моя под подозрением. Я даже прочитал в этой газете, потому что, ну, якобы он не знает крымско-татарский язык. Это неправда. И, во-вторых, якобы я не жил много среди крымских татар, не испытал ту боль изгнания, ту боль разлуки с родиной, трагедию геноцида, трагедию высылки. Вы знаете, я ничем, да как и все мы, не отличаемся от других крымских татар. Я родился в Самарканде. Ну, кому-нибудь надо объяснять, почему это произошло. Мои родственники точно так же, как и большинство крымских татар, ехали в этих мал вагонларда, Айван bir şeraitinde. Среди тех, кто умирал в этих вагонах, конечно же, были и члены нашей семьи и так далее. Беда-то у нас общая.
Написали это письмо, я дальше не буду, время заканчивается, я могу и на татарском это рассказать. Не буду продолжать, просто у меня одно предложение. Уважаемые люди, это люди, ну они младше моей мамы, да, ей 84, но заметно старше меня. Вот давайте мы не будем писать вот этих открытых писем тогда, когда у нас есть свое телевидение. Буйрнус, мы всегда вас выслушаем. И то, как мы плохо или хорошо ведем, да, с Сусаной Ханум передачу, она лучше меня ведет. И то, правильную тему поднимаем или нет, и то, правильно ли мы ставим оценки, и то, надо ли ведущим высказывать свою точку зрения, или только тихо молчать и слушать, что говорят другие. Челленус, мы ждем вас. Не бегите от своего телеканала. Это ваш телеканал. Поэтому о маме я скажу, она Маглама. Эти люди не злые, не плохие люди. Они просто живут в том прошлом, может быть, еще, когда было принято писать друг на друга письма вышестоящей инстанции, иногда даже доносы. Мы перешли в другое время. Перешли во время, когда мы можем обо всем говорить открыто. Потому что мы смотрим не в прошлое, не во вчерашний день. Мы смотрим в день завтрашний. Потому что мы уверены, что завтра будет лучше, чем сегодня. Саунус. До следующей встречи. До следующей среды. Саунус.